что? Забыли? Про Мурашулю все забыли, Патрик? Дунечка, Мураша. Девочки, красавицы мои. Сонюшка. Да идите уже, идите. Пойдемте гулять. Правда, такой бешеный ветер. Вот уже 3 дня. Прямо крыша срывает. Поэтому котики не очень любят ветер. Вот они, зная об этом, наверное, памятуя об этом, 2 дня же он уже дует, не особо рвутся гулять. Хотя они почему думаю, солнце. Пойдемте, пойдемте. Пойдем, Дуняш.